Долгожданный данный звонок – это начался урок. А урок расскажет всем, как без бед и без проблем рано утром не спеша прийти в школу малышам. Почти каждое утро вы выходите из дома и идете в школу. Кто делает это по пешеходному переходу, переходит дорогу, а кто просто выходит из двора и приходит к нам в школу. Но каждый должен обязательно знать правила дорожного движения. Ребята, о чем же мы сегодня с вами будем говорить? А? Мы будем говорить о правилах дорожного движения. По дорожного движения. В нашей школе проходит месячник. Внимание, дети на дороге. И сегодняшний наш воспитательный час посвящен именно этой теме. Движение в полный город, бегут машины в ряд, цветные светофоры и день и ночь горят. Шагают осторожно, за улицей следи. И только там, где можно, ее переходи. Делаем, ребята, предостережение, срочно выучить правила движения. Чтоб не волновались каждый день родители, что спокойны были за рулем водители. Правда, Роза, статьи немало, Поэтому все бы их нам не мешало, Но основные правила движения Дать бы доступ к таблице умножения. К нам в гости, ребята, пожаловали, Работники госавтоинспекции, И они хотели бы вам рассказать О правилах дорожного движения. Здравствуйте, меня зовут Новикова Карина и я работник авто... госавтоинспекции. Здравствуйте, ребята. Меня зовут Алена Брюс, и я также работник госавтоинспекции. Я... Мы пришли сюда, чтобы проверить ваши знания. Что такое транспорт? Это средство передвижения. Какие виды транспорта вы знаете? Машины, троллейбусы, автобусы. А еще? Электрички, поезда. Правильно. Какими видами транспорта вы, э, вы пользуетесь чаще всего? Чаще всего мы пользуемся автобусами и машинами. А как нужно вести себя на остановке? Нужно не выбегать на ближайшую часть. А как э, нужно вести себя в транспорте? Не включать громко музыку, не отвлекать водителя. А еще? А еще не есть, не разговаривать по телефону. Лежать. Правильно, лежать на полочке. Спасибо, ребята. Сейчас я хочу вас познакомить с историей правил дорожного движения. Было время, когда по улицам и дорогам ездили лишь всадники верхом на лошадях, колесницы и конные повозки. Их можно считать самыми первыми транспортными средствами. Ездили они, конечно же, не соблюдая никаких правил, и поэтому часто сталкивались друг с другом. Первые правила дорожного движения, ребята, появились более двух тысяч лет назад, еще при Юлии Цезаре. Вы знаете, кто такой Цезарь? Да. да. Они помогали регулировать движение по улицам, по улицам городов. Некоторые из этих правил сохранились, несмотря на то, что им две тысячи лет, Некоторые из этих правил сохранились и до наших времен. В конце, а может быть кто-то знает, когда появились первые автомобили? Тысячи лет. Хотя бы век. А, Раньше. 18. В 18 веке появились первые, как они тогда назывались, самодвижущиеся повод. А сейчас новости 21 века. Интенсивность современной жизни не позволяет нам останавливаться. Темп житель, Спеши, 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 человек. Кто и что увидит его в необходимости изучения правил дорожного движения? Это сегодня попытается сделать наши знатоки правил дорожного движения 9 Б класс. Наш девиз. Уважайте законы дорог, чтобы не был крутой поворот. Вашему вниманию предоставляются наши команды знатоков зеленая и красная команды. А также хотелось бы представить вам наши многоуважаемые жюри Демченко Ольга и Остриков Николай. В нашей школе безопасности сегодня состоится важный разговор о безопасности на дороге. А если это школа, то нам никак не обойтись без контрольной работы. Ну что ж, начнем тестирование. Они ходят и ездят. Что это? Дорога. Дорога. А какое старинное транспортное средство для принцесс раньше было? Карета. Карета Двух- или трехколесное транспортное средство сегодня уже было у нас. Велосипед и... Фелософер. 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 и Нет. Машина. Нет, скажу. Нет, еще, еще, еще. Мотоцикл. Мотоцикл, правильно. Так, остановочное устройство в транспорте. Что это? Чтобы машина или транспорт остановился. Что это такое? Тормоз, правильно. Запрещающие, информирующие, предупреждающие изображения вдоль дороги. Это что? Дорожная. Знаки. И они как называются, если они при дороге? Дорожные. Дорожные знаки. Должен каждый пешеход знать, что зебра переход, чтобы дорогу перейти, нужно вам его найти. Итак, что такое государственный закон? Это постановление, нормативные акты и общеобязательные правила, принятые и установленные государственной властью. Хорошо. Что такое безопасность? Безопасность – это состояние человека, при котором ему никто и ничто не угрожает. Спасибо. Кто или что обеспечивает защиту на дороге? Правила дорожного движения, которые введены, действуют на основании закона о безопасности дорожного движения. Какова основная задача закона Украинской Федерации? Охрана жизни и здоровья и имущества на путем предупреждения дорожно-транспортных происшествий и снижение тяжести и их последствий. Для решения этой задачи разрабатываются правила дорожного, дорожного движения Украинской федерации. А знаете ли вы, какая существует ответственность за нарушение правил дорожного движения или закона? Дисциплинарное, административное, выговор, увольнение с работы, лишение родительских прав и штрафов, уголовное, подходит для решения проблем. Ответственность на все граждане, пешеходы, водители, пассажиры, должностные люди, признание закона не освобождает освобождать ответственности за его выполнение. Если красный свет горит, светофон нам говорит, стой на месте, нет. проверить, какие вы внимательные пешеходы и готовы ли вы к игре. Сейчас я вам буду задавать вопрос, а вы должны ответить, да или нет. Что хотите, говорите, в море сладкая вода? Нет! Что хотите, говорите, красный свет проезда нет? Да! Что хотите, говорите, каждый раз, идя домой, играем ли мы на мостовой? Нет! говорите, но если очень вы спешите, перед транспортом бежите? Нет! Что хотите, говорите. Мы всегда идем вперед, только там, где переход. Да! Что хотите, говорите. Мы бежим вперед так скоро, что не видим светофор. Нет! Что хотите, говорите. Если на знаке «Здесь проезда нет», нарисован человек? Нет! Что хотите, говорите. На круглых знаках «Красный свет» означает «Здесь запрет». Да! Если правила ты знаешь и всегда их соблюдаешь, дела в вперед, иди за тобой уявить. Проведем игру. Что говорит зеленый цвет? Говори, Что? Иди, что говорит красный цвет? Стоять. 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 А что, желтый? Я показываю вам кружочки, а вы выполняете. Тишина. Красный стой. Еще раз. Внимание. Будьте внимательны. Так, молодцы. Молодцы, запомнили. Знаете ли вы транспорт? Значит, проведем такую игру. Значит, сначала четыре девочки, потом четыре мальчика. Заберут вот разрезанные такие у нас есть виды транспорта. Так. Раз, два, три. Дальше Дима, так, Алеша второй. Так называем. Оля, что у тебя получилось? Вертолет, нас, автомобиль, Вика, трактор. трактор и. Так мы не разобрали, что здесь, да? Должен был кран быть, да? У -у -у. Так, самое. У меня вчера, ребята, появились два колеса, сиденья, ну и. Дети, что это? Велосипед. такой конь, видите. Питаюсь я бензином, в резину я буду готовлю, заведите, в дорогу позову. Так, так, автомобиль питается бензином. Вот поэтому чуть машина держится за провода, и не надо ей бензина, чтобы мотать туда-сюда. Без бензина, да, оказывается? Проехал... Ролив. Это Троллейбус, роматая машина, которая питается электричеством. Да, дети от проводов. Молодцы. Да. Никогда? Никогда не дала у дороги осмотрись, за другими не спеши, маму за руку держи. Все поняли, нужно маму за руку держать, никто не спешит, переходя дорогу. Город, бегут машины в ряд, цветные светофоры и день и ночь горят. Шагая осторожно, за улицей следи, и только там, где можно, ее переходи. Делаем, ребята, предостережение, выучите срочно правила движения, чтоб не волновались каждый день родители, чтоб спокойны были за рулем водители. Правила дорожных движений. Правил дорожных движений на свете немало, все бы их выучить нам не мешало. Но основные из правил движения знать как таблицы должны умножения. Пешеход, пешеход, помнит и про переход. Подземный, наземный, похожий на зебру. Знай, что только переход от машин тебя спасет. По сигналу светофора через улицу идем. Иди в одном шоферы, проходите, подождем. На красный свет дороги нет. На желтый подожди, когда горит зеленый свет счастливого пути. Так. Да. Правило номер один. Пешеходы должны ходить только под тротуару. И идти по нему нужно, придерживаясь правой стороны, чтобы не сталкиваться со встречными людьми. Правило номер два. Правило номер два. Если дорога небольшая, то пешеходы по обочинам не нужно встречать транспорт. Правило номер три. При переходе улицы надо обязательно сначала посмотреть налево, да, потом направо. Правило номер четыре. Где попало и как попало. Дорогу переходить нельзя. А где можно переходить улицу по пешеходным переходам? Правило номер пять. Правильно переходить дорогу на перекрестке помогает трехгласный командир улицы светофор. Без правил мчались колесницы, без правил всадник чал конем, но век пришел автомобильный, без правил мы не проживем. Хоть маленький, он знак дорожный, но он стоит не просто так. Ребята, будьте осторожны и уважайте каждый знак. Светофор сказал нам строго. Осторожно, здесь дорога. Не играйте, не шалите. Просто стойте и смотрите. Светофор стоит на страже. По ночам не спит он даже. Спасибо.